Всем привет! Итак, наконец-таки закончились морозы, теперь можно снимать. Вот. Ну и за этим мы сегодня здесь и собрались. Значит, сегодня вторая серия. Сегодня я постараюсь вам рассказать о главных недостатках Мазды. То есть мне даже некоторые, когда я покупал, мне говорили, не вздумай брать седан, потому что у нее скрипит задняя полка. Я думаю, ну ладно, что, ну скрипит полка, ну что там, ну неужели я не смогу с этим справиться? Ну, соответственно, я купил седан, потому что у меня других вариантов не было. Вот. И полка действительно скрипела. Скрипела, ну, не сильно. Я начал читать, что там пацаны пишут, там надо варить, проваривать, там распорку кто-то ставить, там еще что-то. Ну, короче, много кто что делает. И на Мазде все время захожу на Mazda клуб, сразу первый пост на всю стену. Что делать, скрипит полка, не могу ничего сделать. Ему никто ничего не отвечает. Снизу еще один пост, у меня тоже скрипит полка, что мне делать и так далее. Вот, и у меня она скрипела так не сильно поначалу, потом начала все сильнее, потом вообще штучать начала. Вот, вся проблема в этой полке в том, что у Mazda сбитая жопа, вообще подвеска твердая. То есть она более такая управляемая из-за этого, но сильно очень получается нагрузка переходит на заднюю полку, потому что амортизаторы твердые, и когда яму ловишь, у нее получается стакан весь идет вот так вот играет, и два стакана соединяет только вот эта полка получается. Если там точки отрываются, то эта точка начинает тереться вот так вот и создавать скрип. Вот, пойдемте покажу, где именно такие проблемы происходят. Так, вот наш багажник. Сейчас фонарик включу. Вот, в багажнике, вот видите, у меня сейчас прокреплено все болтами. Вот это болты стоят в местах вот таких вот точек сварочных завода. Вот эти точки целые, то есть прямо отверткой я так вот и гнул их, проверял, целые или нет. Вот точки, вот. А вот эти были оторваны, ну или начинали отрываться. Что-то не понравилось, я просто просверливал их и скреплял болтами. Болтами необычными, специальными, без гровера, без ничего. Вот предыдущий хозяин даже сюда вот шумоизоляцию пытался подсовывать, чтобы не так скрипело. Вот, но я что шумку, которая была, я повытаскивал, повыкидывал ее, ну вот это не смог оторвать, слишком жестко сидит. Ну, соответственно, точки там еще были, вот под обшивкой тоже там. Вот здесь вот еще точки. И с той стороны такая же история. Вот. И скрепил именно несколько точек. То есть я прокрепил так уже на будущее, прочитал один пост, то что парень писал, то что он купил Mazda, она была на гарантии, и у него началась такая же проблема. Он поехал к официальному дилеру, те так, ну, вообще не удивились, и что сделали? Они ему прокрепили вот так вот болтами. Болт сейчас покажу. Да, открой машину. Вот, все говорили то, что надо варить, надо все проваривать. Я смотрел на ютубе видео, там люди не просто точки эти заваривали, они вообще все заваривали, прям электродом варят некоторые. Все сваривают, получается конструкция не гнется, то есть сварочные точки для чего нужны? Чтобы металл играл весь, вот так вот. Вот, но был как бы скреплен точками. Если проварить полностью все швы, то она будет как одна целая конструкция недвижимая. То есть она будет просто гнуться, и то есть начнется нагрузка и передастся на остальные части машины, то есть на заднюю полку, вот это вот фартук задний. Там тоже некоторые бывают проблемы, что точки отлазят. Вот. Так что, и вот этот парень, который писал статейку, он написал, что нужно именно вот такими болтами. То есть вот болт и гайка. И вот у них такая идет, такие насечки, резьба. Получается, когда затягиваешь их сильно, они врезаются в металл, прямо они вообще царапают его и прям туда углубляются. И обратно они вот в одну сторону направления. И получается, он обратно не может выкрутиться. Вот, они стоят дешево, как бы я решил вначале попробовать болтами прокрепить, а потом уже, если не получится, заварить сюда успеем. Вот, я прокрепил, сажусь в машину, и действительно тишина. Все, сразу звуки ушли. Все, я начал сильно заворачивать в поворотах, все там заваливать ее яму, и все четко, вообще проблемы нет. Но потом у меня еще появилась такая херня. Небольшой скрип, опять же в багажнике. Думаю, что за херня? И то он странный, то он есть, то его нет. Потом я заметил такую проблему, то что я открываю багажник, вот слазил, что-нибудь взял, закрыл, все, начинается скрипеть. Потом машина постоит, сколько-то еду, все нормально, ни скрипа нет.
Я долго думал, что же это за херня. Я попросил, меня возили в багажнике, слушал, звук откуда-то идет, вот где-то от стекла. Но там точек нет сварочных, там просто завальцовано, там, ну не может, там нету там нигде никаких проблем. Я долго со скрипом ездил, потом подумал, открыл багажник, может это багажник скрипит. Начал смазывать эти петли. Вот видите, они все у меня в солидоле, в масле. Моторным маслом, если пролить это, скрип переставал. Скрип уходил. Вот. Ну потом опять, то есть пройдет там пару дней, опять скрип. Думаю, да что такое? Ну начал, короче, лазил. И в итоге оказалось, скрип исходит вот отсюда. Вот заводские вот эти вот болты. Получается, я не знаю почему, но вот между креплением, он между петлей и кузовом, вот там скрипело. Я вот снял, я думал вначале не буду. Вот эти? Да, я думал вначале не трогать. Потому что они покрашены, то потом при продаже будут говорить, вот болты откручивались, багажник снимался. Потом думаю, да хер с ним, видно, пусть пистолетом стреляют, что не крашен. Вот, прям выкручиваю болт, смазываю там литолом, закрутил обратно. А так 4 болта. Все, проблемы нет, полностью избавился, слава богу. Вот. И теперь прям едешь, тишина в салоне. Вот, это что касается задней полки. Так что не бойтесь, сварить вы всегда успеете. То есть, те, кто хотят именно вот это вот узнать, как избавиться от скрипа, вот сварить вы всегда успеете. А болтами прокрепить, ну что вам надо, дрель, одно сверло, вот, и болтов. Болтов там я купил на 200 рублей всего. Так что проблемы с этим нет. Вот, это единственная большая проблема, которая была с Маздой. В принципе, у меня с машиной больше проблем не было. Еще там кто-то говорит, то, что там 2-литровые моторы поджирают масло, да, там, потому что ей там дают. Вот, ну не знаю, у меня, в принципе, мне как то ли повезло, то ли не знаю, но у меня не жрет вообще масло. То есть, вот, от замены до замены я вообще ничего не подливаю, всегда уровень в норме. То есть, какие еще могут быть проблемы, я не знаю. Но у меня, ну такие, ну обычно у меня лобовое, вот камень поймал, лобовое лопнуло. Единственная вот проблема тоже у всех Mazda, это вот в салоне, покажи вот эти вот подъемники. Вот они очень нежные. Подъемники сами, они все 4 с доводчиками. То есть не как там у всех бывает, что одна водительская с доводчиком, а остальные нет. Вот, но я немного вот уже привык. Вот. Они называются не доводчики, а называется это авто. Авто, да. Вот. Ну, пассажиры вообще не могут привыкнуть к этой фигне. Проблема в том, что нажимаю я чуть-чуть, вот она поехала вниз, а мне надо было чуть открыть. Я нажимаю вверх, чтобы она становится, наверх уезжает до конца. То есть я хочу сделать вот так вот. Нажимаю вниз. Вот она пошла останавливать. Она опять вверх. Блядь, я опять. Мне надо щелочку оставить. Я нажимаю опять вниз. Она где-то останавливает. А ты чуть-чуть нажми. Вот, чуть-чуть. Это надо, ну, вот, ну, надо. Я уже. Слушай, это серьезный недостаток. Это недостаток, это на всех такая хрень. То есть не я первый это говорю. Но вот я вот уже сижу, когда левой рукой, у меня уже палец привык. Я все 4 окна открываю нормально. Но пассажиры, которые садятся, это как бы на всех дверях, они, конечно, немного, ну, им сложнее. Ну зато доводчики можно раз открыть. Можно вообще отключить, чтобы они не открывали. И проблемы нет. Вот. В принципе, по салону вопросов больше нет. Все сделано четко, все. Ну какие еще проблемы? У меня поменял я этот самый сайлентблок один. И то один, потому что, видно, предыдущий хозяин поменял тоже у него. Они устали 2, но один сильнее. Они поменяли один, второй оставили. Вот, ну я его поменял второй. Теперь оба новые. И все. Больше у меня проблем с машиной не было никаких. Хотя есть мнение у кого-то там в народе, то что у Мазды очень часто ломается ходовая часть. Не знаю, как они ездят, может они... Не знаю, я еду спокойно, я там даже на лежачих не сильно притормаживаю, там, ну, абсолютно, как вот я ездил раньше на всех машинах, так и сейчас. Я не мелочусь там на ямках, там, не объезжаю там каждую щелочку. Еду спокойно, на семенке ямки я даже не притормаживаю, все резина гасит. Ну, по крайней мере, сейчас зимняя 16-я. Вот, все, проблем нет. Единственное, за колеса, да, то, что в прошлой серии я рассказывал, какой цвет покрасить. Люди голосуют, как ни странно, оставить в серебристом цвете, то есть не менять цвет. Но я подумал, то, что, ну, темный цвет, ну, хрен его знает. Теряться будет темный цвет. Да. Такое ощущение будет, как будто ты либо на штампах едешь, либо едешь на колпаках.
Ну да, она будет сливаться издалека с резиной, не будет видно, что это прям 18-й диск. Вот, я решил оставить в том же цвете. Все, в принципе, с дисками все. Ну что, в следующей серии что мы будем делать? Наверное, мы... вот, еще проблема. У Мазды это самая главная проблема какая? У нее шумоизоляция колес очень плохая. Мотор вообще в салоне не слышно. Слышно только, как едут колеса. Вот. И еще вот эта система Bose музыка. Когда набалтываешь на всю, полностью, вот, выдавливаешь все, еще трек такой хороший, басистый, чуть-чуть обшивки подскрипывает. Вот. Я решил, что в следующей серии надо именно этим и заняться. То есть мы возьмем, снимем обшивочки, проклеим их, я не знаю чем. Куплю такой материал, который подкладывается вот здесь вот, обклеивается сама обшивка, и вот этот лист проклеивается тоже шумкой. Соответственно, музыка будет играть лучше, будет тише. И не будет вот этих вот посторонних скрежетов. Вот. И колесные арки. То есть колесные арки там будем, ну прям вообще хорошо. Там несколько слоев шумки, всего. То есть снимем и защиту обклеим. Короче, будем прям вообще по жести от звука избавляться. Вот как раз и проверим, поможет это или нет. Потому что на 18-х колесах это очень шумно. Ты едешь если по трассе, вообще не слышно ни ветра, ничего не слышно, слышно только колеса едет. И сзади тоже. Ну, короче, шумоизоляция в Мазде вот хреновая. Так что ставьте лайки, подписывайтесь на канал и ждите следующих видео.